уважаемые болельщики, у нас на послематчевой пресс-конференции главный тренер Аполлон Бравар Киев Сергей Викторович Солдатов. Сергей Викторович, поделитесь эмоциями от сегодняшней игры. Скажу за свою команду, которая была очень важна в вот психологической плане. По игре боевая победа выводили преимуществом. преимуществам за мячный зуб. Команда с тем, что обращала футбол, поэтому нам с этой командой тяжело 네. на полусумку, так скажем. Чтобы... Нет, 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 вам показалось. Я просто я здесь не устраиваю, очень учу, потому что я скажу, мы из пяти кров вместе взяты в ней кубок первый. Потому что четвертый вы знаете. То есть сказываются, вчера мы ехали здесь пару часов, что они успели провести полосы. Здесь наоборот, мы знаем со своего состояния футболистов, они еще полосы.